так вдохновляются дизайнеры, костюмеры. Именно вот так. Синяя голова. Кто Голова здесь? профессора Доуэля. Голова профессора Дойля. А смотри, а так оно сливается, да? Ленка, так Прям круто. сливается, Знаешь, красиво. а вот так можно, это знаешь еще, а отсюда можно так, хоп, и волшебная палочка. Бенгальский огонек. Да? Вот так. Да. Бенгальский огонек. Бенгальский огонек. Я бенгальский огонек. Крутяк. Так красиво фотографии сделай мне, пожалуйста. Все, ты видео уже не снимаешь, да? Как не снимать? Ну, снимай. Ты снимаешь? Видео снимаешь? А я думала, что ты фотки делаешь. Ну, а тут же ж как-то... Вот тут же, ж, смотри, кнопочка. Я нажимаю, а она параллельно. Ну тогда